Мы, мы имеем право отказать, если неразборчиво с исправлениями написано заявление. Четко должна заявляться. И вот мы обращаемся к тому действию, которое для вас, я думаю, будет ну, основным. Я не думаю, что вы другие будете действовать. Это называется пункт 4 статьи 17. Державная регистрация змен до про юридичную особу. Для того, чтобы. Вам говорить зміни про відомості про юридичну особу, давайте остановимся, які ж відомості знаходяться в єдиному державному реєстрі про юридичну особу. Значить, я вже останавливаюсь. повне найменування, місце знаходження, перелік засновників. Інформація про кінцевого бенефіціарного власника вам встановлювати, що таке кінцевий бенефіціарний власник. Відповідно до закону про легалізацію та відмивання там, грошей, які там на є поняття, хто такий кінцевий бенефіціарний власник. Це особа, яка має право має 25% від статутного капіталу та має вплив. На прийняття рішення у даної юридичної особи. Далі в цьому закону було написано і оці відомості про цю особу обов'язково вносяться до Єдиного державного реєстру. Не вносяться відомості про кінцевого бенефіціарного власника, якщо ця інформація про кінцевого бенефіціарного власника, якщо е, учасниками, засновниками засновники є виключно фізичні особи. и вся информация совпадает. То есть Иванов Иван Иванович имеет 50% статутного капитала, и он же принимает решение, а не Коломойский и Валерьевич. Вот, понимаете? То есть кто есть засновный, тот есть и целый и самый важный. Очень важно, и э, законодатель требует от нас и от вас, которые будут регистрированы на то, еще указывать и концебини власника, якщо если участником, засновником есть юридическая особа. Мы должны дойти до последнего физического лица, матрешку, матрешку, матрешку открываем и доходим до последнего физического лица, який имеет вплив або особисто, або через іншу юридичну особу на конкретну нашу юридичну особу. Но ще що може бути? Може бути кольцо. Юридична особа, юридична особа, в юридична особа, в юридична особа, нема фізика. Нема. Тож законодатель написав. Це є відсутнє, кінцевий пенісарний, не можна встановити і встановить причину. Тому що в кожному юридичному особі є інша юридична особа засновника. Тобто, вони повинні, якщо вони не можуть встановити кінцевий, вони повинні нам указати причину, чому вони не можуть. Або у них є Значит, юридична особа, у кого на резидент є засновник, у кого є інший на резидент. Не можуть вони спілкуватися, не можуть они дойти, не, не можемо отримати відомості, про кінцеву у власника. Тогда ответственность на себя берет тот чоловік, який не подав эту інформацію. Ми, как, э, люди, які вносим інформацію до єдиного державного реестра, потребували от юрлица все, що ми могли. То есть если у них юридичная особа, засновны, вы должны сказать, вот вам поле, что хотите мне пишите, но вы должны его запомнить. Або вы не можете встановить, або винвит судний, або впадают ведомости, то есть физическая особа ей целым бенефициарным власть. Но пропускать и ничего писать, регистратор и нотариус не имеет права, они должны обязательно. Потому что у этой юридичной особый потом в дальнейшем будут проблемы. Он не сможет открыть расчетный счет в банке, это требование он не сможет получить лицензию, если это фирм установа. То есть надо им это рассказывать и показывать. А мы не знаем. Ну, пойдите подумайте, потом придите, потому что у вас будут проблемы. Дальше. А это называется, мы имеем право отказать, потому что мы полностью ведомости, которые потребуют зазначены при заявке. Далее. Что у нас еще есть? <coughs> Виды деятельности обовязково вносятся. Назва органу управління. Помните, я вам говорила, або це загальні збори, виконавчий орган, або управління, дирекція це назва органу управління вноситься. Відомості про керівника юридичної особи вноситься до єдиного державного реєстру. Відомості про особу, яка за бажанням, це не обов'язково. За бажанням юридичної особи вони можуть ще, допустимо, юридичної особи є дирекція. Е генеральный директор, я президента они любят такое назвать, который Пупкин сидит там на канарах и кофе пьет, но он должен быть в реестре мы. А есть Иван Иванович, исполнительный директор, который пашет, везде ходит. Так вот это называется особа, яка мое право вчиняти вид имени юридичной особы без доверенности. Они эту информацию вносят в реестр. Он у нас называется пит мы когда брали вытяги, мы могли видеть, там, особо и там скобочка, писал. Вот, це, вот они говорят, что помимо э, товарища на Канарах, у нас есть исполнительный директор, который все решает от имени нашего юриста. Пожалуйста, любите, жалуйте, он имеет право представлять наше юридическое лицо. Ну, в Давайте мы обратимся. Мы говорили про установки документы, значит, э, как они оформляются, все. Но законодавці для однієї організаційно-правової форми для товариства з обмеження відповідальності є постанова Кабінету міністрів про модельний статут. Слышали ви таке? То есть, Юридична особа може працювати без установчого документа. Тобто, вони в заявці, коли реєструються, я сказала, подається заявка і установчий документ. Якщо немає установчого документа, вони подають тільки заявку, тільки заявці вказують, що вони працюють на підставі. модельного статута затверджена кабинетным министром Все. Вносят информацию. Тут мы уже проверить не можем. Тут несет ответственность тот человек. Ничего не бойтесь. Все, что вносится в единый государственный реестр, несет ответственность та особа, яка те ведомости нам надала. Мы, когда будем распечатывать опись, я вам покажу, везде в описи, вот мы даем заявный код, и везде в описи заявных подписок. За Информацию, к вносится до на державного реестра, я несу ответственность. Все. Потому что, ой, ну там что-то сделали. Извините, пожалуйста. Наша цель ⁇ проверить то, что он написал, с тем, что мы, с тем, что у него есть документы, и с тем, что мы вносим в реестр. Все остальное, если он написал Пупкина, а на самом деле у него не Пупкина, а Иванов, он несет за это ответственность. Или он код написал такой-то, а на самом деле код такой-то, он несет не за это ответственность. Вот теперь все, что я перечислила, вот эта информация, она меняется юридического лица. Что они делают? Значит, они подают заявление, заявку, заявок что внесения измен про ведомости про юридичную особенность. И здесь заявлено, она очень-очень велика, на 18 старинок, но они отмечают только те пункты, которые изменяются. Я вам потом покажу, что это на Змінюється. змінюется. Значит, перечень документов, которые подаются для внесення змін до взводчих документов. Заява про державну реєстрацію змін. Примірник оригиналу в дужках нотаріально засвідчена копия органу управління, який прийняв рішення щодо змін. Це протокол загальних зборів, рішення власника фермерського господарства, там голови фермерського господарства, рішення загальних зборів акціонерного товариства. От це рішення уповноваженого органу. Не подається таке рішення в двох випадках, або коли міняється кінцевий бенефіціарний власник. Або когда меняется телефон. Информация про связок. В других выпадках, что бы то я не перечислила, что бы не менялось, виды деятельности, керевник, кер... э... подписант, засновники, место знаходжения, все, потреб... а место не потребует, если его нет в статуте. Если есть статут, пожалуйста, требуется. Значит, других все обязательно подается оригинал, або нотариально засвечена копия. Далее. Документ по сплату административного сбора. Давайте я вам сразу скажу. Значит, 36 статья закона о государственной регистрации рассказывает, что, чего стоит. За проведение державной регистрации из МИН вставляется плата у размере 0,3 минимальной заработной платы. На сегодняшний день и округляется до 10 гривен. Там, по-моему, 413 Короче, 410 гривен справляется плата. Но 29 грудня 2015 -го год, обязательно запишите, постанова кабинета министров номер 1133 про надание послуху в сфере державной регистрации. И там устанавливается размер, потому что в законе написано, что может быть искорочены термины. То есть 24 часа это у нас максимальное время, в которое мы должны уложиться на проведение регистрации. Но мы... За бажанням нашого заєвника, можемо Вот От якщо они хочуть, щоб ми побыстрее працювали, ну і платите більше. Так от, встановити розмір за проведення державної реєстрації скорочені сроки. а саме, якщо проводиться державна реєстрація змін до установчих документів протягом 6, протягом 6 годин. По подвильному То есть вид сплачивает адми административный сбор 410 гривен и за скороченный термин щент двойной размер. Еще 820. 820. 820. Это если вы проводите действие в течение 6 часов. Но он говорит, вот поезд уходит, цигель цигель а в течение двух часов можно провести регистрацию денег. Естественно, за 5 минут вы не можете, вы должны проверить документы, вы должны внести, поэтому законодатель нам дал время, 2 часа на проведение регистрационного действия. Если он хочет сделать это за 2 часа, то платится 410 гривен регистрационный сбор отчинаш и в пятикратном размере за скороченный термин. Там 2... 2500. 2 с чем -то. 50. значит это я говорю о том о перечне документов которые дальше значит у нас э, происходит изменение э, в складе участников <coughs> какие документы нам подают если меняются участники это очень важно значит э, законодатель вот в этой же статье э, 4 пункт 17 статьи пишет при измене склада участников подается Такі документи: оригінал або нотаріальна війна копія. Заяви про вихід зі складу учасників. Договор куплі-продажі. Інший документ про передачу частки в статутному капіталі. Рішення юридичної особи про вихід, якщо учасникам є юридична особа. Примусове виключення. Рішення уповноваженого органу про примусове виключення учасника. 64 четверта стаття господа... закону про господарське товариство дає нам право примусово виключити засновника якщо він не займається тим, до чого він прийшов до товариства. Єдина копія подається свідоцтво про смерть учасника. Не нотаріально, раніше треба нотаріально, а сейчас просто копія свідоцтва про смерть. Тобто, якщо один із учасників помирает, его могут выключить из склада участка на представе свидетельства просмотра. А теперь обратимся внимание. Раньше в законе было написано, что при измене участников может быть заява про перехит частки. Это было в законе по державной администрации. Мы долго уговаривали нотариусов, они говорили, не может заявой перейти частка скрытый договор. Такого делать нельзя. А мы говорим, ну вот закон дал нам право, чего чем мы не можем. Четко написано, заява про... Сейчас, видите, я перечислила, наконец-то они додумались, что не может быть перехит односторонним документом. Это не є. Он говорит, я передал Иванову, а Иванов взял эту частку. Не знаю. То есть заявы перехит сейчас не допускается. Або заява про выход, а вот договор купли-продажи, дарование, все, что хотите. Но не, чужие, но не заява. Понятно, это для вас очень важный момент, потому что я смотрю, до сих пор нотариусы шлепают. Я такой-то, такой-то, загальным сбором передаю належному нечестку Иванова до Петрова. Матери, э, там, статья такого-то семейного кодекса мне была прочитана. Это все до Извините, Петров не подписался под этим заявлением. И принял на себя он эту часть. мы не знаем. Потом или так вот он в протоколе был, он протокол подписал, не знаем. Самого передачи пробочена не состоялась. Далее, значит, еще якщо... <coughs> у вас э, меняются участники, в якому ей юридично особо э, не резидент то при изменении этого склада обовязково подается документ про легализацию этой юридической особы в стране, где она была где она зарегистрирована. Да. Вы говорите, что о смерти предоставляется, мы можем отключать? Подождите, я потом расскажу. Вы, это документ, который подается одновременно, документами, которые идут на регистрации Вот идет, вот давайте разберемся по смерти. Значит, к вам пришли регистрировать изменения и входит туда спадкоемец То есть вы оформили. А если он еще не получил документы? Ну там же. Там еще споры, там у нас бывает всякое. Он хочет Значит, сейчас вот очень сложный вопрос. Почему? Потому что написано, что товариство может, как у них написано в статуте. Тут мы читаем статут. В очень многих статутах написано. При смерти одного из участников с подкаемцем выплачивается его частка и участники не принимайте его до склада участников. Они прямо у себя в уставе это прописывают. То есть мы договорились, ваш Ваня, Петя, Саша, работать на это предприятие. Мне не нужны твои дети, мне нужна твоя жена здесь. Мы с тобой договорились. И при этом, я еще один из участников помер, то его мы выплачиваем. Он внес, пожалуйста, мы выплачиваем все, что он заработал всю его участку. Або до, э, до, потому что в законе про господарский Товариство написано, что принятие участника – это только за загальной споры. И он имеет право им отмолвать. Поэтому... Но при этом нотариус оформляет долю статутного капитала. Так вам вот, вот видите, почему счастье. к вам нотариусом и это дается. Поэтому, когда к вам придут оформлять, просмотреть, вы скажете, я не смогу вас его исключить. Потому что срока на спадщину не пришло. И поэтому это не имеет, вот когда только есть спадкоемцы, тогда мы можем этого исключить, або принять из до участия, або сменшить на частку, та, которая сейчас закреплена в статуте. Что сейчас очень раньше делали? Два дня назад умер, они получили свидетельство, ведут к регистратору, мы его исключаем, там ля-ля-ля, Приходит спотаяться к нотариусу, он берет вытяг, а говорит, а как мы можем оформить, а его там нет. Вот, вот этот пункт, теперь извините, пожалуйста, когда придут к они скажут, извините, я не могу исключить помарного. Он будет до тех пор у вас участников, пока не заявят спадкоемцы на цю участку, або вы не разрахуетесь спадкоемцами. Вот Почему еще один раз, почему к нотариусам сейчас вот изменения хотят уйти от регистраторов, хотят, чтобы это делали нотариусы, вот именно в этих моментах, потому что нотариус это лучше знает, и это понимает. Переход частки, все, тут сделали и внесли, вот как и с майном. Произошла сделка, вынесли в реестр, и тут то же самое. Поменялся участник, вас, вам не требуют сейчас, чтобы вы там ликвидацию делали, регистрацию новую делали вот заниматься тем, что при сделке нести эту информацию и в реестр. Пока вот я вижу только... Потом, может быть, когда вообще уберут регистраторов, отдаваться еще больше. Но в данный момент, пока существует еще институты регистраторов, и они работают немножечко, еще будут работать. Поэтому для вас пока только в момент проведения сделки. Приходит, к вам приходит юридическое лицо, у которого один участник. И он приходит и говорит, вот я хочу свою участку, вот я Иванов, вот Петров, я хочу ему передать. Вы можете тут сделать сделку, договорку при продаже. Вы можете при этом, при их желании, за их же плату, оформить их протокол собрания, что присутствует Иванов, он передал Петрову, при этом они складают статуту на редакции. По желанию, я говорила с частными нотариусами. Извините, это ваше, ваше право, вы можете помочь им и разработать устав. Это ваши деньги, зарабатывайте на этом. Пожалуйста, устав. И вот он пришел, пока он пьет кофе, пока он этот самый нотариус, помощники его работают, и он приходит, хочет он за два часа, он платит всю всю накрученную сумму, уходит довольно через два часа, Иванов передал Петрову, они расстались, все. Не надо сейчас, он прибежал к нотариусу, сделал сделку, потом побежал куда-то, произдел... к посреднику, те сделали ему протокол, потом он забрал у посредника, бежит к регистратору, В регистратор он посмотрел, кофточка розовая, я сегодня тебя не приму. Ну, всякое бывает у регистратора. Это... Такая, оно честно, и возмущение, и, иногда, скажу министрами министра, они правомочные. Вот я сейчас у нас открытая база, и я вот смотрю. Вот регистратор отказал в проведении регистрационного действия. Знаете почему? Потому что в протоколе было написано затвердит измены до установки документов. А он читает пункт в законе, написано, а у нас нету", а у нас измены до ведомости. Суть меняется. Хотя измены были регистрируют в том числе измены до статута. Регистратор отказал, потому что в законе написано. То есть, ну, говорю, розовая кофточка была, а не, а не синяя. Ну, бывает. И... Поэтому что хочет сейчас законодатель? Он хочет, что при совершении сделки нотариус и провел это действие в реестре, чтобы человек не бегал там, туда, туда, туда. Он пришел в одно место, заплатил деньги и пришел довольный.